Настрой номер 7. Восстановление нервной системы сердца. Я из тонкого мира, из космоса, во всю свою нервную систему вливаю яркий, исцеляющий, божественный свет. Я всю душу, всю голову наполняю исцеляющим, ярким, божественным светом. Я из тонкого мира, из космоса вливаю во все нервные клетки головного мозга, вливаю в каждую нервную клетку головного мозга превеликую божественную энергию жизни. Вливаю превеликую божественную физиологическую силу. Все кровеносные сосуды головного мозга, сердца беспредельно расширяются по всей длине. Кровь широким, свободным, веселым потоком все кровеносные сосуды головы, сердца промывает. По всем кровеносным сосудам головы кровь течет широким, свободным, веселым потоком. Кровь каждой нервной клетки головного мозга несет прекрасное, полноценное питание. Кровь широким потоком все миллиарды нервных клеток головного мозга промывает, насквозь промывает. Кровь широким потоком несет каждой нервной клетке прекрасное, полноценное питание. Восстанавливает нервная система молодую силу, молодую энергию. В полном довольстве, всем обеспеченный, головной мозг восстанавливает молодую энергию, восстанавливает запасную физиологическую силу. А кровь широким, свободным потоком весь головной мозг промывает, очищает. Кровь веселым, широким потоком вымывает из всех нервных клеток головного мозга, вымывает из каждой нервной клетки головного мозга все соли, все шлаки, все продукты обмена. Кровь веселым, широким, свободным потоком весь головной мозг промывает. Весь головной мозг сейчас божественно рождается, новорожденно чистым, божественно чистым. Все физиологические рабочие внутриклеточные процессы протекают свободно, свободно. А я из тонкого мира, из космоса, во все миллиарды нервных клеток головного мозга вливаю святой, божественный, ярче солнца, исцеляющий свет. Вся душа, вся голова наполняются ярким, ярким божественным светом. Весь головной мозг исполнен ярче солнца, исцеляющим, божественным светом. Весь головной мозг восстанавливает молодую силу, восстанавливает молодую энергию жизни. А я из тонкого мира, из космоса, во все миллиарды нервных клеток головного мозга вливаю божественную физиологическую силу, вливаю божественную молодую силу жизни. Все миллиарды нервных клеток головного мозга оживают, включаются в энергичную, веселую, молодую жизнь. Каждое мгновение все новые миллионы нервных клеток головного мозга включаются в молодую, веселую, радостную жизнь. Весь головной мозг оживает, наполняется все новой энергией жизни.
Восстанавливает нервная система запасную молодую силу. Восстанавливает нервная система запасную стойкость. Все более устойчивой становится вся нервная система. А кровь широким и веселым свободным потоком несет всему головному мозгу, несет каждой нервной клетке головного мозга прекрасное, полноценное питание. Все, что головному мозгу нужно для восстановления сил, для восстановления огромной запасной энергии, все кровь несет ему в избытке. Весь головной мозг оживает. Каждое мгновение все новые нервные клетки головного мозга включаются в молодую, радостную жизнь. Все новые миллионы нервных клеток головного мозга включаются в молодую, веселую, радостную жизнь. Вся душа оживает, вся душа расцветает, вся душа наполняется все новой энергией жизни. А я из тонкого мира, из космоса вливаю в свою душу, в свою голову все новую энергию жизни. Я весь оживаю, я весь наполняюсь все новой энергией жизни. Весь нервно-мозговой аппарат, управляющий жизнью физического тела, наполняется все новой энергией жизни. А я из тонкого мира, из космоса, вливаю целенаправленным потоком в нервно-мозговой аппарат сердца все новую энергию жизни. Я все нервные клетки нервно-мозгового аппарата сердца наполняю все новой энергией жизни. Нервно-мозговой аппарат сердца восстанавливает запасную энергию, восстанавливает запасную стойкость. Все более устойчиво, правильно, энергично правильно живет весь нервно-мозговой аппарат сердца. Во все нервы сердца вливается молодая энергия жизни. Весь нервно-мозговой аппарат сердца восстанавливает молодую запасную стойкость. Все более устойчивым, все более стойким становится сердце. А кровь несет широким, свободным, веселым потоком всем структурам моего сердца прекрасное, полноценное питание. Кровь широким, свободным, веселым потоком насквозь все сердце вымывает, вымывает из всех структур сердца все соли, все шлаки, все продукты обмена. Все сердце рождается божественно чистым, новорожденно чистым, нетронутым жизнью. Оживает, расцветает молодое сердце. Восстанавливает сердце молодую силу. Восстанавливает сердце запасную силу. Восстанавливает сердце запасную молодую энергию жизни. Все более устойчивым становится сердце. Все более устойчивый, молодой, веселый становится жизнь моего сердца. А я из тонкого мира, из космоса, во всю обширную область сердца вливаю ярче солнца, серебристый, исцеляющий божественный свет. Вся обширная область сердца исполнена ярким, исцеляющим божественным светом. А кровь широким, свободным, веселым потоком несет сердцу прекрасное, полноценное питание.
в полном довольстве, всем обеспеченное, восстанавливает сердце молодую силу. Все более мощным, все более мощным, все более сильным становится сердце. Восстанавливает сердце молодую силу. Вся область сердца наполняется очень приятным, здоровым спокойствием. На сердце стало так легко хорошо. А я из тонкого мира, из космоса, целенаправленным потоком в нервно-мозговой аппарат сердца, во все нервы сердца, вливаю молодую, божественную силу жизни. Все структуры сердца наполняются молодой силой жизни. Оживает сердце. Все новая энергия жизни рождается в сердце. Все новые молодые силы жизни рождаются в сердце. Все сердце наполняется очень приятным, здоровым, прочным, молодым спокойствием. На сердце стало так легко хорошо. Вся обширная область сердца исполнена ярче солнца, исцеляющим божественным светом.